утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Мы накачаем. Здравствуй, Зубок. Подкачались. Я говорю, здравствуй. А, это ты, Шунь, пришла? Да. Хорошо, что ты пришла. Только знаешь что? Да. Отойди пока в сторонку и не мешай мне. Хорошо, не буду мешать. Ой, что это с тобой такое? А что со мной? Со мной все нормально. Лапы, видишь? Вот, хвост. Все в полном порядке, а что? Да нет, не в порядке. Ты со мной не поздоровался. А, это? Ты не сказал мне волшебного слова. Шунечка, да какое оно волшебное? Простое слово. Сказал, не сказал, какая разница? Это не просто слово. Это очень, очень важное слово. Как же тебе это доказать? Ой, здравствуйте, здравствуйте, дорогие мальчики и девочки. Доброе утро, друзья. Доброе утро, тетушка Матильда. О, как вовремя я пришла. Обожаю всякие научные изыскания и доказательства. А, Шунечка, что и кому ты собираешься доказывать? Хочу доказать Зубку, что здороваться – это очень важно. Только не знаю, как. Ну, не поздоровался, не поздоровался. И что из этого? Кому от этого стало хуже? Зубок, Зубок, да ты просто невежа. Да. Да? А что значит невежа? Когда-то давно в русском языке широко использовалось слово «вежа». От слова «ведать» – «знать». Вежа – это тот, кто знает, как вести себя в той или иной обстановке. А невежа – это тот, кто не знает, как себя вести. Тетушка Матильда, да-да. А вы вежа? Ну, надеюсь, что так обо мне судят окружающие. Конечно, тетушка Матильда, вежа. Вежа, вежа. Я тогда тоже хочу знать, как вести себя. Со временем слово «вежа» превратилось в слово «вежливость». Вежливости нужно учиться, друзья мои. Тетушка Матильда, научите, а? С удовольствием научу. А знаете ли вы, какие слова произносят обычно при встрече? Я знаю. Здравствуйте или привет. Молодец, Шунечка. Здравствуйте – это не просто слово. Это пожелание здравия, здоровья. Слушайтесь, друзья, слово «здравствуй». Оно означает «будь здоров». А когда ты здоров, то тебе не нужно целый день лежать в кровати и пить горькое лекарство. Ты можешь гулять, играть и есть мороженое. Ну, конечно, поэтому очень важно самому иметь крепкое здоровье и желать его другим. А когда мы говорим «привет», то чего желаем? У слова «привет» тоже очень интересная история. Давным-давно, встречая дорогого гостя, обязательно преподносили ему ветку лесного дерева. Березы, клёна, ели, как пожелание благополучия и здоровья, так как лес считался источником жизни, силы и надежды. Привечаю тебя, краснодевица Шунечка. Прими от меня эту ветку березы. Благодарю тебя, добрый молодец Зубок. И спей со мной чаю душистого с метком свежим. Вот здорово, а? Ага.
Так вот, друзья мои, этот обряд, когда один преподносит ветку дерева другому, и назывался привечанием. Привечание? Да. Ух ты! За многие века слово привечание заметно укоротилось и превратилось в обычное... Привет! Совершенно верно. Ну, а какие еще слова приветствия вы знаете? Добрый день! Добрый вечер! Доброе утро! Рада вас видеть! Какая приятная встреча! Ой, как много разных вежливых слов приветствий! А зачем их столько? Ну, мы здороваемся по-разному, в зависимости от того, с кем встречаемся. Ну, например, своим друзьям мы можем сказать «Привет!» Эй, салют! Да, но такая форма совершенно не подходит для приветствия взрослых. А, я знаю, старшим лучше говорить «Здравствуйте! Добрый день!» Ой, правильно, правильно, Шунечка. Вот видишь, Зубок, приветствие – это не просто пустые слова. Ну, теперь ты знаешь, какой глубокий смысл скрыт в каждом из них. Да, теперь я знаю, для чего все приветствуют друг друга. Шунечка, да. Ты прости меня, пожалуйста. Ну, теперь-то я вежа и очень хочу все исправить. Лучше поздно, чем никогда. Шунечка, да. Здравствуй. Здравствуй, Зубок. Тетушка Матильда. Да. Здравствуйте. Здравствуй, Зубок. Здравствуйте, мальчики и девочки. Здравствуйте все. Всем-всем желаю здоровья. То ли праздник, то ли будни повелось с давнишних лет. Что при встрече молвят люди? Добрый день! Салют! Привет! Ах, как звонко утром летним берестянкам! Цвинь-цвинь-цвинь! Добрый день, щегол ответит, правда пень молчит как пень. Вот в дремучих джунглях слон головой слону кивает. Колокольчиков трезвон! Счастья вам желает! Ну, вот и подошло время прощаться с ребятами. До свидания, мальчики и девочки. До свидания, ребята. Всего вам самого хорошего, друзья. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день приходит к нам.